«Рыжая киска». Стихотворение в исполнении автора и котика. Рыжая киска лежит на тахте. Сладко мурчит она что-то во сне. Часики тикают, чайник кипит. Месяц в окошко лукаво глядит. Снится кисуле толстая мышка. Ручки хозяйки, любимая миска. Гладят ее и чешут за ушком. Она повернулась к нам беленьким брюшком. Ах, милый котейка, вставай побыстрей. Мы будем встречать с тобой наших гостей. Покажем прыжки, кульбиты, сальто. Потом ты получишь от мамы мясцо.